Вот тут есть прорезь. Че я уже заебался. Трудоемкий процесс еще. Вот так вот, имея простую болгарку, можно вырезать идеально ровный круг. Идеально ровно, ты что думаешь? Ну, почти идеально ровный. Лайфхак, короче. Скажи, подписывайтесь на мой канал. Вашкин ТВ. Лайфхак от Вашкина. Ну, а с этой стороны пропилить. С этой стороны не хочется. А он кирпич подложит и все. А? И кинь. Не понял. Под самым диском. Ну, даже диска не ушло целого Сколько времени прошло? времени.